Всем привет! С вами Дом масштабных моделей, и сегодня я покажу еще один день жизни в деревне. Вот. Ой, опять ай. Так. Ну, в общем, сегодня спадаю табличку. Покажу все свои изменения. Первое изменение — появился герб. Ну, простенький, конечно, но герб. Вот. На мосту с двух сторон. Блин, ну я хотя и так вынул. О, водичка. Вот. Про строительный магазин, знаете, я его показывал. Может, нет. Ладно, кто не смотрел, сейчас покажу. Как раз там. Вот. Вообще, тут у нас чеки, книжечка записная специальная. Ну, склад, двери, строительные леса, шахта, стеклопакеты, стекловата и утеплитель стекловата. Вот тут. Один туалет используется как этот, как склад. Ну вот, что поделаешь. Я какой-то зашел, нифига. Стоит там сдырик. Ну, тут. Наверное, вот. Ну, я показываю тех, кто не видел. Так вот. Не знаю, насколько быстро у меня загрузится видео. Очень с этим проблем. Да, заметили изменения? Ладно. Помойку. Не помойку. Что, совсем? Ладно. Хотите узнать, куда ведет эта тропинка? Ну, давайте. Табличку потом покажу. Опа. Освещенная тропинка. Вот тропинку только что сделал. Та-дам! И мы пришли. Да, ребят. Это то, о чем вы думаете. Это железнодорожная станция. Блин, правда, нигде табличек нет, какая-то станция. Теперь можно ездить на вагонетке. Появилась работа. Ну и вот. Ну давайте сейчас прокачусь. Извините, если меня плохо слышно, но я как не могу сейчас. Так, ну блин, билетёша. Да ладно, нет, никого нет, я так. Здрасте, билетик я купил. Все, до свидания. Это я так, для прикола. Юху! Ну, это еще не так быстро. Я вам покажу. Сейчас мы прибудем на станцию Шахтерская. Черт. Что ж ты будешь делать-то? Стой, стой! Блин, ребят, ошибка. Стой. Так, короче, надо... Блин, не позаботился об этом. Секцию отключить. Так, чтобы остановился поезд. Ну, вагонетка. Угу. Тут где у нас... Вот здесь вырубается. Сейчас, ребят, блин, даже вагонеток с собой не взял. Тут, конечно, не такое большое расстояние, но все же. Ну, тут объезд. Тут я ошибку совершил, то что по две. Тут тоже было вместе, я потом убрал. Так, ну надо на разворот. Так. Надеюсь, видео очень быстро и на канал загрузится. И очень быстро вы его увидите. Ну вот. Ну, фонари сделал, чтобы не так не в темноте ехать. Тут все обустроено. Итак, это у нас станция Шахтерская. Тут на шахта, она была закрыта. Проходная. Ну, проходной на самом деле никакой нет. Просто заходишь. Ну, работники. Вот. И тут разворот идет. Ну, это... Блин, это шахтерская линия.
Перегон Шахтерская и деревня. Пока что вот тут уже перегон Шахтерская, вышка 2. То забыл, у нас там микрорайон Нагорный, где у нас там домик стоит, и это. Внимание, мы сейчас поедем. Ну, сейчас. Сколько надо? Опа. Снег делать. Станция вышка 2. Нет, ну уже разогрей, я покушаю сейчас. Ничего не слышу. Я сейчас покушаю. Давай кушай. Да. Суп догреть? Да. Да? Да. Блин, извините за посторонние звуки. О, деревья тут. Блин. Ну, красиво. Красиво. Снег, конечно, много чистить надо будет. Переход. Ух ты. Ну вот. Буду осваивать этот микрорайон. Ну что ж. Там у нас уже зелененькая пошла. Блин, вот он разворотный. Вагонетка укатилась. Блин, ну. Ладно, давайте. Перегон Шахтерская вышка. С горки. Так, сейчас. Можно так. Хотя надо по разворотной. Не хочу по разворотной. Ну, сейчас возвращаемся на станцию. Нашу деревеньку. Ну так. Просто такая типа остановка. Перроны сделали, мне кажется, все. Такого здания нет. Не можно подождать. Ну тут тепло, в принципе. Тут тепло, там холодно, там надо будет утеплять все. Ну ладно тогда. С вами был Дом Штамных Моделей. Обязательно подпишитесь на канал. Ставьте лайк. И всем пока.